Любовь, она не ищет своего, она не доказывает никогда свою правоту. Представляете? Можно казаться, вот в глазах мира, да это слабый человек вообще, безвольный слабый человек. Друзья, таким считали Иисуса Христа на кресте. Как Он, великий царь, позволил отдать себя на позор и на распятие. Они не понимали и не знали Божьего сердца и силу любви.